Выдающиеся политики, топ-предприниматели, сотрудники спецслужб, люди, которые не просто умеют думать, они умеют читать других, направлять, защищаться от манипуляций и управлять собой. Это не эзотерика, это не мотивация, это софт-скиллы. И сразу уточнение, что такое софт-скиллы. Это гибкие навыки, которые не связаны напрямую с точными науками, но сильно влияют на успех на работе и в жизни. Это то, как ты общаешься, думаешь, взаимодействуешь с разными людьми. Если ты ими не владеешь, ты все равно будешь сильным, но не выдающимся. Мир меняется, и хард-скиллы не спасают. И здесь тоже уточнение. Хард-скиллы – это жесткие, измерительные технические навыки, которые можно четко описать, протестировать, подтвердить дипломом. Это то, что ты умеешь делать руками или головой с помощью знаний, логики, инструментов. Смотри, что происходит. Ты можешь быть отличным программистом, экономистом, врачом, но если ты не умеешь управлять своим состоянием, не понимаешь других людей, не знаешь, как читают тебя, то ты будешь постоянно ограничен в своих достижениях. Мы вошли в эпоху влияния. И сейчас выигрывает не тот, кто знает больше, а тот, кто чувствует глубже и управляет точнее. Кто умеет видеть, где человек слаб, а где уязвим. Кто умеет различать, кто перед ним. Ведомый, манипулятор или авторитет. Давай начнем с самого простого навыка, как быстро определить, кто перед тобой. Допустим, ты предприниматель. Тебе нужно нанять сотрудника. У тебя есть два кандидата. Вася и Петя. И ты задаешь им один и тот же вопрос. Как ты относишься к Ксении Собчак? Почему этот вопрос работает? Потому что оценка другого человека всегда раскрывает внутренний мир того, кто оценивает. Если Вася отвечает, что она не очень, она гонится за деньгами, гнилая и фальшивая, ты видишь его фильтры. Агрессия, жесткость, обесценивание. Если отвечает Петя, сильная, характерная женщина, зарабатывает деньги, может быть резкой, но я ее уважаю. Ты видишь, Петя гибкий, воспринимает сложности, у него нет страха перед сильными личностями. Что ты видишь на самом деле? Ты не узнаешь мнение о Собчак, тебе это вообще не нужно. Ты считываешь убеждения человека о жизни, о женщинах, о доходах, о себе. И за 30 секунд ты понимаешь глубинные установки человека. Тебе становится понятно, как он будет работать в команде, в кризис и так далее. Именно это делает сильных людей тонкими считывателями реальности. Хочешь потренироваться? Задай этот вопрос своим друзьям, коллегам и посмотри. Попробуй угадать, какие у них ценности, на что они остро отреагировали, что они никогда не примут, где у них страх и где уважение. Можешь написать в комментариях, какие ответы ты получил от людей и что ты сам думаешь по поводу Ксении Собчак. Ответ покажет тебе кое-что о себе. Будь честным. Дальше. Почему ты легко считываешься и еще легче программируешься? Ты, возможно, думаешь, ладно, я не умею считывать людей, но я не дурак. Мной сложно управлять. Правда? А теперь вопрос. Почему ты живешь именно так, как живешь? Почему ты веришь в то, что ты веришь? Почему у тебя такие взгляды на деньги, отношения, успех? Большинство людей не понимают, что ими уже кто-то управляет. Они давно стали носителями чьей-то прошивки. Как нас заражают концепциями? Каждое общество – это система убеждений. Это набор идей, правил, моделей поведения, которые передаются через рекламу, фильмы, родителей, школу. Взгляните на Советский Союз. Мощная идеология. Система держалась, пока не проникла западная идеология. Красивые картинки, джинсы, голливудские фильмы. И миллионы людей поверили в то, что там лучше. Почему? Потому что у людей не было внутреннего стержня. Они не могли себе ответить на вопрос, кто я, зачем я живу, во что я сам верю. Почему спецслужбы это не про оружие, а про идеи? Сотрудников спецслужб учат не только искать информацию,
Их учат понимать людей, считывать, управлять. Потому что опасность, она не в пистолете. Опасность, она в идее, которая проникает в массы и ломает стержни. Ты думаешь, это только на уровне стран? Нет. Это работает и в твоей жизни. Когда тебе навязывают роль ответственного сына, удобной жены, трудяги без выходных, ты вроде бы никому ничего не должен, но в то же время должен всем. Ты начинаешь жить не своей жизнью. Ты заражаешься образом, который тебе не подходит. Ты живешь как тот дед, про него сейчас расскажу, который живет не так, как хочется ему самому, а для детей, для внуков. Так надо. Был недавно в сауне, там сидел мужчина лет 60, рассказывал о том, что самому ему сюда ходить не очень-то и охота. То есть он приводит сюда внуков, то есть, соответственно, ходит только ради них. Он искренне верит в то, что его желания не важны, и оправдывает свою нереализованность заботой о других. Он говорит о загородном доме как о мечте, а сам живет в квартире, потому что так надо. И ты понимаешь, он живет не своей жизнью и даже не пытается что-то поменять, потому что у него нет внутреннего «я». Есть только роль. Такие люди живут в игре «но». Я бы переехал, но. Я бы развелся, но. Я бы начал жить иначе, но. И понятно, что это игра-ловушка, но люди живут в ней десятилетиями. До тех пор, пока однажды не сталкиваются с болезнями, с проблемами, со смертью. И даже не спрашивают себя, а где была моя жизнь? Призыв к тебе. Остановись и задай себе вопрос. Какая концепция сейчас управляет мной? Может быть, семья любой ценой? Или деньги только трудом и потом? Я никому не нужен, если не полезен. Напиши в комментариях, в какую идею ты верил или веришь, которая держит тебя на месте, не дает двигаться. Что ты слышал в детстве и до сих пор несешь в себе? Давай скажу прямо, ты не сможешь считывать другого человека, пока ты сам не разобрался, кто ты. Ты можешь читать книги, смотреть интервью, там, ролики, что угодно. Но если внутри тебя хаос, обида, страх и неуверенность, ты будешь все это проецировать на других. Почему ты в других замечаешь себя? Ты, возможно, замечал это. Спросишь кого-то, что скажешь про Тинькова? Или как ты относишься к женщинам, которые много зарабатывают? И человек начинает выливать. Тиньков просто урвал себе кусок, а ничего не построил. А женщины, которые много зарабатывают, так их никто и не любит. Но на самом деле он говорит о себе, о своих страхах, ограничениях, болях. Ты только дал ему зеркало, и он сразу тебе показал свое нутро. Так считывают сотрудники спецслужб. Так работают сильные предприниматели, лидеры, переговорщики. Они не верят словам, они смотрят, из какой позиции говорит человек. Дальше еще пример. Две судьбы. Два человека устраиваются на работу. Ты проводишь собеседование. Обоим задаешь один и тот же вопрос. Как относишься к Илону Маску? И первый кандидат отвечает: да просто пиарщик. Постоянно что-то обещает, а по факту сплошной хайп. Ведет себя как клоун в Твиттере. Кандидат номер 2 говорит: безумный гений. У него есть масштаб, мышление. Он делает то, что другие даже не осмелились представить. Что ты понял вот из этих двух ответов? Ну, не мнение о Маске, конечно. Оно не главное. Ты увидел мышление, привычные фильтры и эмоциональную позицию каждого кандидата. Первый – это в раздражении, в занижении значимости чужого масштаба. Второй – в уважении к дерзости, в умении видеть за странностями силу и волю. Ты не узнал мнение о бизнесе. Ты понял, кто из них будет бояться рисков, а кто способен идти в неизведанное. Почему большинство не умеют читать людей? Потому что не умеют смотреть на себя. Когда ты не готов принимать свои теневые черты, ты не видишь их в других. У тебя есть агрессия, но ты ее прячешь. У тебя есть страх быть слабым,
но ты его не осознаешь. Ты завидуешь, но прячешь это под анализом. А значит, ты не считываешь. Ты путаешь проекцию с реальностью. Настоящее считывание, оно начинается внутри. Хочешь понимать людей, хочешь видеть, кто перед тобой. Жертва, манипулятор, лояльный или токсичный человек. Начни с вопроса: а кто я? Какие у меня роли? Как я прячу свои мысли? Как я прячу свои слабости? Какие фразы я чувствую в голове, когда не уверен? Какие убеждения во мне говорят, когда я злюсь или не уверен? Это и есть основа софт-скиллов. Без нее все остальное просто маски и теория. Еще один пример из жизни. Было интервью, проводили интервью для кандидата на работу. Интересный кандидат, уверенный, мощное резюме. Но в разговоре задал очередной вопрос: как ты относишься к людям, которые зарабатывают больше тебя? Он напрягся и вдруг сказал: да мне плевать, большие деньги – это грязь. Честно зарабатывать много нельзя. Все, передо мной не кандидат, а человек с болью, с обидой на тех, кто смог, с внутренним конфликтом, с блоком на успех. И уже, в принципе, было не нужно ни тестирование, ни его профайл. Все стало понятно. Можешь сделать одно простое упражнение. Напиши, что тебя бесит в других, кто тебя раздражает, какие черты в человеке ты считаешь мерзкими. А потом спроси, есть ли это все во мне, хотя бы чуть-чуть. Это начнет твой путь к точному зрению, к сильной личной, к способности ясно видеть себя и других. Итак, дальше, почему без внутреннего стержня ты становишься объектом чужих игр? Мир управляется не силой, а влиянием. И если у тебя нет стержня, то ты не влияешь, на тебя влияют. Что такое внутренний стержень? Это не про жесткость и не про упрямство. Это когда ты понимаешь себя настолько хорошо, что тебя невозможно сбить с пути ни мнениями других, ни соблазнами, ни страхами. Стержень – это самоосознанность в действии. Это не просто «я знаю, кто я». Это «я знаю, как я себя веду и почему». Я вижу, как мной пытаются манипулировать, и не ведусь. Например, манипуляция в повседневной жизни. Тебе предлагают партнерство на доверии. Ты чувствуешь подвох. Или девушка в отношениях говорит: любишь? Докажи. Или, допустим, коллега на работе на тебя перекладывает ответственность, ты это видишь и понимаешь. Когда у тебя нет осознания, ты ведешься, ты стараешься угодить, боишься отказать, делаешь то, что не твое. Без стержня ты читаешь людей через страх. Ты думаешь: а что он обо мне подумает? И все, ты попался. Вместо того, чтобы видеть, ты начинаешь проецировать. Ты не считываешь, ты вдумываешься. И действуешь не из ясности, а из тревоги. Кто обладает настоящим влиянием? Политики, предприниматели, агенты спецслужб. Не потому, что они какие-то особенные, а потому, что они знают себя. У них не просто уверенность, у них структура мышления. Они умеют видеть, в каком состоянии находится человек, какие у него слабые места, как с ним лучше общаться, как он будет вести себя в кризисной ситуации. Итак, у нас 5-я часть. Как стать тем, кого невозможно сломать. Давайте подведем итоги. Ты можешь научиться считывать людей. Ты можешь видеть, что скрывается за словами. Как устроены чужие стратегии. Какие уязвимости у человека перед тобой. Но это все ничего не стоит, если ты сам себя не понял.
Все начинается с одного вопроса. Кто я такой? Какие у меня убеждения? Какие страхи мной управляют? Где я притворяюсь, чтобы кому-то нравиться? Где я живу не своей жизнью? И пока ты не ответишь на эти вопросы, любая техника, любой профайлинг будет просто маской. Почему большинство живет чужими сценариями? Потому что не умеют быть с собой наедине. Без фона, без телефона, без «надо работать». Потому что страшно остаться с собой наедине и увидеть, что у тебя нет плана, нет смысла, нет пути. Потому что люди втягиваются в чужие игры в роли жертвы, мученика, живут ради кого-то или чего-то. И к 60-70 годам понимают, это была не моя жизнь. Но чем же это опасно? Да тем, что в жизни нет черновика. Потому что однажды ты проснешься и поймешь, что все, что ты делал, не приносило тебе счастья. Потому что боль накопится и выйдет либо в тело, либо в психику. Болезни, усталость, тревоги, бессмысленные конфликты. Что делает 1% людей, который реально влияет на мир? Они формируют внутреннюю вертикаль. Они не бегают по кругу. Дом, работа, тревога, Инстаграм. Они создают структуру. Кто я? Во что я верю? Зачем я здесь? Где мои слабости? Какой след я хочу оставить? Это начало свободы. Но свобода не в деньгах. Свобода – это когда ты осознан, когда ты не нуждаешься в одобрении, когда ты понимаешь других, потому что понял себя. И тогда ты не ведешься на манипуляции, ты не впадаешь в зависимость. Ты видишь, кто врет, кто слаб, кто опасен. Ты выбираешь, с кем и зачем. Если ты не хочешь быть среди тех, кто к старости жалеет о своей прожитой жизни, начни с малого. Так, на сегодня все. Хорошо поговорили. Здесь будут ссылки на мои другие ролики, тоже рекомендую посмотреть. Всем здоровья и пока.